Понятие «памятники природы» ввел в науку известный немецкий естествоиспытатель Гумбольдт в начале XIX века. Это редкие или достопримечательные объекты природы, ценные в научном, культурном или оздоровительном отношении. К ним могут относиться как отдельные скалы, пещеры, водопады, оригинальные деревья, так и, например, горные массивы, ущелья, рощи. Ландшафты Кубани и Причерноморья исключительно разнообразны, от субтропиков до снежных вершин. Воображение человека поражает грязевые вулканы, дикие ущелья, причудливые скалы, ледники, водопады, пещеры и реликтовые растения. К комплексным памятникам природы относятся целые охраняемые участки с нетронутой и особо живописной природой. Гуамское ущелье. Ущелье реки Курджипс расположено на участке между поселками Мизмай и Гуамка Апшеронского района. Оно находится на самой северной окраине плато Лаганаки. Имея длину 3 километра и глубину 400 метров, ущелье сужается местами до 2 метров. Узкоколейная железная дорога, проложенная под скалами над руслом Курджипса, извивается змеей. Смешение древесных и кустарниковых пород здесь необыкновенное. Растительность представлена во всей красе. Но встречи с обитающими в окрестностях медведями, кабанами и другими животными редки. Часто можно наблюдать только огромных орлов, спокойно парящих над скалами. Большая Азижская пещера располагается среди буково-пихтового леса в южной части хребта Азиштау. Вход в полость представляет собой отверстие, образованное в результате обвала части кровли верхнего зала. Вся пещера состоит из нескольких крупных залов и галереи нижнего этажа, по которой протекает подземная река. Азижская пещера богата натечными образованиями. Это колонны, крупные до нескольких метров сталактиты и сталагмиты. Скала Парус расположена на берегу Черного моря в 17 километрах от Геленджика, возле Просковеевской щели. Это одинокая каменная стена, перпендикулярная к берегу, высотой 30 метров, а толщиной около метра. Внизу скалы зияет округлое отверстие. Считают, что оно пробито артиллерийским снарядом, но исследователи опровергают это. Горная группа Фишта является одним из интереснейших природных образований Кавказа. Все 3 вершины группы имеют высоты, приближающиеся к 3-километровой отметке. На Фиште и Пшехосу расположены 3 самых западных ледника на Кавказе. Самый крупный из них лежит на северном склоне Фишта. На массивах Фишта-Штен-Пшехосу и у подножия известно 12 постоянных и периодически возникающих озер. Самым крупным из них является ледниково-карстовое озеро Псинадах, которое расположено на высоте 1938 метров над уровнем моря и имеет вид полумесяца. Наибольшая глубина его 3,5 метра. На склонах гор Фишта-Штен-Пшехосу произрастает 540 видов растений, из которых около 120 видов являются эндемиками, то есть растениями, которые встречаются только в этом районе Кавказа и больше нигде в мире. Читатели модельной детской библиотеки могут познакомиться с увлекательными краеведческими энциклопедиями в портале знаний и медиазоне.